Сегодня ночью, почти сто лет назад, совершилось глубоко великое злодеяние. Помните, что сегодня здесь, и во всех, во всех местах Руси, Великой, Малой и Белой, очаги покаяния – это те свечечки, которые мы несем вслед образу Христову и след за икону святых царственных мучеников. Мы, как верно подданные, идем вслед за Христом, вслед за Царем в Царстве небесной И просим, чтобы с высоты небесной на этом святом месте царь Николай, святые царственные мученики, новомученики, исповедники российские, все святые в земле русской просиявшие, благословили нас, вразумили нас, дали нам силу выстоять, устоять в этих условиях и победить. И чтобы в нашей стране Господь даровал и мир, и тишину, и изобилие плодов земных, и торжество веры православной. Николай Александр, Алексей Марий. Татьяна, Анастасия, Господу подобны вы своей любовью, потому не рвется золотая нить, все грехи России, смывший царской кровь. Господа в 1918 году был принесен в жертву святой царь Николай со всей ее семьей. И Русь святая лишилась православного царя, то есть самодержавная власть рухнула. Святой царь Николай со своей семьей, имея возможность уйти, то есть они 23 года знали, что их будет ждать по пророчествам Серафима Саровского, когда после венчания было им открыто, они могли от этого уйти, но они этого не сделали. Царь Николай э, как-то сказал, что нет такой жертвы, которую он не смог бы принести за святую Русь. Отказ э, большинства народа, отказ э, своих близких, отказ генералитета, безмолвие какой-то народа, почти целый год, ведь практически почти год, Царская семья находилась в заточении, и по большому счету, в тех условиях, если было бы желание, такое сердечное можно было вызволить, где-нибудь на каком-то из этапов, но это не произошло. И вот это ощущение, вот как-то в царской вокруг измена, трусость и обман, вот это горечь. Ведь царю всего 50 лет было, когда ему 50, детям совершенно, цесарю 14 лет. И каким образом претерпеть вот такие э, муки, страдания, это действительно как, э, мы называем голову. Причины убиения святой царской семьи лежат не только в предательстве его близкими, его армией, народом, церковью. Эти истоки идут гораздо раньше, когда русские люди стали редко причащаться. Госдума России она добилась того, чтобы отменить обязательное причащение военных. И через год причастие подошло всего лишь 10% предательство корнями своими лежит в том, что люди стали редко причащаться. И Господь заповедовал причащаться как можно чаще. Когда спрашивают, сколько раз? Минимум раз в неделю. Потому что об этом говорит четвертая заповедь. Помни день субботний, а же светить его. как мы можем осветить день Господень, если мы не осветим себя? А как мы можем осветить себя, если мы не соединимся в таинстве причастия с самим Христом? А ведь Господь так и сказал, едущий меня, жить будет мной, Потому для Руси святость была нормой жизни. Николай, Александра, Алексей, Мария, Ольга, Татьяна, Анастасия. Когда временное правительство после свержения пришло к власти, и они хотели как-то проментировать царскую семью, вот, то было такое, такое предложение обнародовать переписку царя Николая с царицей Александрой. Но когда они ее прочитали, они этого категорически запретили это делать, потому что они сказали так, если народ узнает переписку царя с царицей, то он будет почитать их за святых, что в конце концов бы получилось. Если не понимать царского служения, высоты царского служения, жертвенности царского служения, особо русскую самодержавного, и призвание царства, и что царь означал для нас, и что мы потеряли, когда, э, по сути, отвлеклись от царя, или, во всяком случае, предки наши, тогда, я думаю, что это называется, как бы, вот действительно, какая-то ущербность. Он, по сути, есть царь на небесе, которых который свое вот подданных, верно подданных собирает, окормляет и благословляет и защищает. Проплывают в небе в царском оперении свет несметных черных и галдящих стай и благословляя русское спасенье всех крылами крестит православный царь если посмотреть 60 достоин царя николая каждый может увидеть сколько всего он сделал как увеличилось население империи 70 процентов пахотной земли принадлежало крестьянам экономический подъем был очень величайший Вот, Газский суд был им именно сделан надо молить святого царя Николая и всю его святую семью, чтобы Господь укрепил нас и даровал нам ту власть, которую хочет Господь, а не ту, которая нам предлагает враги православия. Святые царственные мученики, молите Бога о нас. Очень много царь Николай и все государи российские сделали для Киева. Киев это был провинциальный город, в нем было Чуть больше 20 тысяч человек В нем были в основном деревянные дома И только после того, как Киев Вошел в состав царского, русского царства Потом царской империи Уже после того, как произошел раздел Польши Когда-то двинули западную границу Киев превратился из провинциального города Превратился в крупнейший Один из крупнейших Духовный, главное, культурный Промышленный центр России И поэтому наш народ почитает царя, поэтому он канонизирован. Вот, и на дни памяти его собирается очень большое количество народа, православного народа. Николай Александра, Алексей Мария, Ольга Татьяна, Анастасия. Господи, помилуй нас, предавших и не защитивших своего царя помазанника Твоего, со всей царской семьи на злодейского заклания, от нечестивых рук мучителей же убийц и русских изменников, кое прислуживали убийцам. не милосердный, прими покаянную молитву нашу за весь народ русский, за прежде отшедших отцев, матерей, дедов прадедов, братьев, сестер, и прадедов, братья и сестеры, всех усопших сродников наших, и за всех нас, клято преступников, отступивших от своего Бога и над собой властью в лице царя и самодержства православного помазанника Божия, и от доли до пожинаем плоды дел рук своих. Разни, разни, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами причистые Твоей Матери, Святого Великого Мученика, Искупителя Царя Николая, и всех царственных мучеников, новомучеников, все земли русской просиявшие, все святых Твоих, продли нам недостойным время на покаяние, соедини нас в Своей Геностана, Твоей Всесильной Десницей Твоею, не лиши нас пастырского попечения и причастия святых Твоих даров, Избави нас от обольщения печати беззаконного антихриста. Спаси святую землю русскую, воздвини нам Державного защитника, царя православного, помазанника Твоего. И спаси души наши. Вся Россия панит и еле дышит. И уже не чает избавление от ча из-за тяжких, лютых нас никто не слышит. Мученики царские, вымолите нас. Только царская власть может вывести нашу страну из кризиса и объединить славянские народы. Дай Бог, что по молитвам святого царя Николая и его святейшей семьи. Господь помиловал Русь святую, объединил три славянских народа, и вокруг трех славянских народов все остальные православные народы. Царь это не просто глава светской власти, это еще глава духовной власти, это помазанник Божий. Вот почему э, нас не понимал Запад и не понимает, потому что Запад живет материальными ценностями, Запад, Запад живет комфортом, урвать как можно больше, получить как больше комфорта, больше благ материальных. Вот. А для нашего народа, для нашего народа эта задача не ставилась. Главная задача – содержать духовные блага. И вот царь, как раз царь, православный царь, это был вождем народа, который вел народ в Царство Божие. Православный царь, он служит Богу. Он не служит отдельным там, слоям населения, там, деньгам или еще что-то. Он хозяин страны. Ему не нужны ни деньги, ни там, власть, не территория, она ему досталась по наследству. Она у него принадлежит изначально, эта власть, и он к ней не стремится. Православный царь заинтересован в том, чтобы он сам служил Богу, и чтобы его народ служил Богу, и чтобы на, на земле, которая является фактически его собственностью, был порядок. Что касается других форм правления, то в духовном смысле многие политические эти направления, они откровенно сатанинские. Они никак не могут народ привести к Богу. Поэтому, если верующий человек выступает за сатанинские власти, то явно дело не угодно, и это явно для него не спасительно. Если он хочет, этот человек, идти с Богом, он должен поддерживать, прежде всего, ту форму правления, которая угодна Богу. А Богу угодна только одна форма правления – власть православного царя. Как возродить нам Святую Русь, чтобы пришел царь-помазанник мы должны не только вымолить его, мы должны быть готовы его принять. А чтобы мы готовы были его принять, мы должны сначала принять в сердце своего Царя Небесного. Вот. А Царь Небесный у нас Христос, а мы не сможем ее принять, если не будем часто причащаться. По пророчеству святых, по пророчеству старцев, все-таки царская власть восстановится на Руси. Мы в этом верим, мы молимся. Вот, и... Мы надеемся, что это произойдет при нашей жизни. Дай Бог. Спасибо, Господи. Молимся о Великом рядущем Государе нашем и о всех видных людях Его. Господу помолимся. Господи, помимо, Господи, помимо, Господи, помимо пособите ему во всех и покорите под нозью всякого рису постата. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о великом Господине Отце нашим, святейшим Патриарсе Кирилле, Господине Отце нашим, блаженнейшим митрополите Ануфри и все во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Бог храни и стране наши православных людях и я. И о спасении, и же дарвайтесь нам, православному самодержавию Господу помолимся. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, И он одесский говорил, молитесь о даровании православного помазанника. Если мы будем молиться, то Господь нам даст великую милость. Николай. Yeah.